Здравствуй, мой хороший, здравствуй, мой дружочек. Посмотри-ка, что я тебе принесла. Снова наш сборник сказок «Волшебный кувшин». Сегодня сказочка, которая называется «Моряк». Один моряк в молодости дал слово совершить кругосветное путешествие. Да вот беда, сел он однажды в лодку, чтобы переплыть реку, и укачало его на волнах. Обнаружилась у него морская болезнь. Не берут его капитаны плавать по морям и океанам. Другому бы унывать, но не таков был этот моряк. Для него слово — закон. Пошел он по магазинам, накупил карт, морских атласов, глобус, секстант, компас, оборудовал комнату под капитанскую рубку, запасся сухарями и пресной водой, заперся в комнате и в 3 часа ночи отошел от причала родного порта в море. Долго плавал моряк по морям и океанам. Наконец, совершив кругосветное путешествие, вернулся в город родной ровно через 50 лет. Встретить отважного моряка пришел весь город. Женщины дарили моряку цветы, мальчишки бежали за ним следом и кричали: «Слава отважному моряку!» Мужчины почтительно уступали ему дорогу. Все были рады видеть моряка, совершившего столь тяжелый путь. Его приглашали на встречи и с жадностью слушали, как он рассказывал о своем необыкновенном путешествии, как боролся он со штормом в Атлантике, как терпел кораблекрушение у мыса Горн, как мерз у берегов Антарктиды, как дрался с акулами в Индийском океане, как жил в одиночестве на одном из островов Малайского архипелага, как был смертельно ранен и пленен диким племенем в Южной Америке, как ухаживал за ним девушка из этого племени, и как он влюбился в нее, как нашел золотой клад на дне моря, как потерял его. Словом, как долг и труден был его путь, и как он все-таки одолел его. Когда моряк умер, на улице, где он жил, жители города, которые очень уважали и любили славного моряка, поставили ему памятник с надписью: «Самому отважному моряку, равного которому не было на свете». Ты можешь себе представить, что эту сказку написал человек, родившийся в 1931 году? И сборник этот вышел в 1980. Ты можешь себе представить, какие чудесные сказки выходили в советское время? Просто чудо, просто чудо. Пока, мой дружочек. До следующих раз.